Ну, походу, что сказать. Увидел я очень некрасивую штуку вон там внутри. Напротив карбюратора как раз. Очень глубокие задиры. Пописанный поршень. Сейчас снимем глушитель. И все станет на свои места. Походу хана поршневой. Со стороны глушителя нормально. А со стороны карбюратора кто-то что-то засунул не то. Бывает так. А бывает и так. Да, кусочек. Ключик у хана. Так, крутанем. Все готово? Да, готово.